Ну, комментировать особо нечего, вы все видели происходящее на поле. На сегодняшний день, повторюсь, на сегодняшний день команде Ворскла тяжело противостоять такой команде, как Шахтер. Они заслуж... сегодня выиграли заслуженно, они превосходили нас в скорости индивидуально сильные. И не есть проблема игроку Шахтера сегодня там обыграть один в один и сразу же преимущество. Играть в открытый футбол сегодня с шахтером очень тяжело. Поэтому мы пытались строить свою команду, игру от обороны на быстрых атаках, но Шахтер нам не дал сегодня сыграть, провести быстрые атаки, но если мне не изменяет память, то за последние 7 игр Шахтер пропустил всего лишь 2 мяча и то с пенальти. То есть они не только нам не дают разбежаться, ну и другим командам. Хотелось большего, хотелось в атаке большего, но, к сожалению, первый тайм выстали, во втором ошибка пропустили, ждали ошибки у ворот Шахтера, но они сегодня не ошибались. Поэтому мы Шахтер поздравляем с победой, готовы выслушать вопросы. Ваши питания, пожалуйста. Три, два, один. Давайте Спасибо. Всего доброго.